Добрый день. Сегодня маленький обзор на камин. Называется Урания. Вот так вот. Вот это камин, который можно топить долго. Он предназначен для того, чтобы не один раз много наложить и протопить, а потихоньку и подольше. Вот это вот тут камни такие, чтобы они нагревались с обоих сторон. Вот так вот. Здесь тоже они. Вот так вот он выглядит. Камни могут быть разными цветами, но в основном светлые и такие серые. Редко черные. Черный сливается со всем железом, поэтому не очень хорошо видно. Вот. Накладываю я дров немного. Вот маленько. Он нагревается быстро. Вот это все прогорит в течение часа где-то. Вот так вот. Приблизительно. То есть через час уже будут одни угли. Топлю, вон там лежат брикеты из опилок. Видно их еще. Вот. Вот так вот они выглядят. Сейчас покажу. Вот так вот выглядит. Сейчас хорошо положу, чтобы видно было. Вот. Вот такой вот брикет. Он весит приблизительно 2,5 килограмма. 2,5 килограмма. Вот маленькими полежками растапливаю. Вот как здесь. Немножко этих щепочек. Брикет. Это здесь просто обломки брикетов, которые, потому что ложу не полный брикет, а где-то 3/4 от брикета. Кусочек маленько отламываю. А эти вот остаточки, которые накапливаются, я их потом накладываю, и также они сгорят. В расчете приблизительно 3/4 от брикета. Этого достаточно. Зал у нас приблизительно 40 квадратных метров. И через час температура с 20 градусов поднимается, наверное, градусов до 27 здесь. Но дверь нужно будет открыть и пойдет туда в другие комнаты. Сейчас просто дверь закрыл, утро все еще спят, чтобы никого не будить. Вот. Снизу есть такая еще. Вон снизу лежат дрова. Это которые влажные, туда ложу. Они в течение там 3-4 дней подсыхают. Их тоже зажим. Ну, хлам, короче. Их тоже потом на растопку они уходят. Вот. Вот это вот дымоход. Ну, это понятно, да? А вот это вот дополнительно подает воздух в камин. Можно и без нее, там есть заглушка, просто заглушивается, но у нас вот это вот сама труба идет. Вот. Как дымоходная. Я ее просто обложил этими камушками. Сейчас с этой стороны маленько. Вот она. Труба вот эта вот идет. Вот. И в ней как бы находятся две трубы. Одна вот с этой стороны находится. Вот тут вот идет труба одна под дымоход. А вот тут маленькая такая узенькая труба для подачи воздуха. Она тоже уходит туда наверх. Вот. Здесь вот это все нагревается. У кого сильный сухо в доме, то сюда вот воду можно поставить. В железном там какой-нибудь чашке. И она будет маленько испаряться, и будет воздух. Я вот здесь семечки сушу. Вот тыкву. Вот тарелку ставлю. Она нагревается. И семечки сохнут. Вот. Ну, вот такой вот камин. Да, мы достаточно довольны. Он не сильно тяжелый, лежит вот, стоит вот на стекле. Под стеклом тоже у нас
горячие полы отопления. Под стеклом тоже все положено. Там идет вот этот вот бетонный стрих. 6-7 сантиметров. Так что ничего не будет. Камин мы ставили вдвоем. То есть вдвоем его возможно приподнять. Ну, как бы тяжеловато, но чуть-чуть подвинуть, поставить. В общем, вдвоем можно. То есть весит он не сильно много. Вот. Здесь вот также заслонка. Но можно ее больше-меньше воздуха давать. И вот тут вот типа как поддувало есть еще заслонка. Но ее сейчас не видно. Вот тут снизу. Пальцами я ее могу нащупать, но ее так не видно. Надо двери открывать. Дверь сейчас не будем открывать. Все горит хорошо. Вот. Горение идет активно. Вот. С подачей воздуха совсем она фигарит вообще по полной, блин. Сейчас я маленько прикрыл ее. Подачу воздуха снизу. Ну, с поддувала. А та заслонка, если он видно, там маленькие дырочки вот тут спереди. Вот тут вот маленькие дырочки. Вот. Та заслонка, которая сзади, она подает воздух через эти дырочки еще. Вот. Топить, как я говорю, вот этим брикетом, не знаю, мне удобно. Положил 3 палочки, 1 брикет и все. И можно про него час не вспоминать вообще. Через час можно подойти закрыть задвижки. Да, и еще камин нагревается, допустим, за час. Вот эти вот бока. Ну, с одним брикетом он прогревается только вот до сюда. Вот, то есть сейчас покажу докуда. Вот эта вот часть будет горячая. И вот так вот. То есть до половины. То есть вот эта вот часть горячая будет. И где-то вот так вот. Дальше будет уже тепленькая. Будет горячий вот этот вот верхний камень. Ну и этот, соответственно, будет горячий. Вот. То есть они нагреваются за час. Ну, как бы рука не терпит. А где вот этот вот камень, здесь вода почти закипает. Вот. Уже прям, ну, как 90 нагревается. Но и остывают они достаточно быстро. Потому что вот в этой задвижке на дымоходе сама задвижка обрезана. То есть ее можно, когда в закрытом состоянии, она все равно только на 75% закрыта. То есть 25% открыто, чтобы не было угара или что-то. И, в общем, полностью трубу закрыть невозможно. Здесь такие планы в Германии. Ну, как ограничения такие в Германии, что другую трубу я не имею права поставить. Другую заслонку. То есть 75% она закрывает, 25% все равно там остатки. То есть обрезана эта заслонка, и поэтому все равно уходит тепло на улицу. За счет этого он немножко быстрее остывает. Ну, как я сказал, у нас зал приблизительно 40 квадратных метров. Если закрыть двери все, то в зале уже через 15-20 минут с 20 градусов, ну, может быть, 30 минут пройдет. С 20 градусов температура поднимается до градусов 26-27. Побольше, если на жаргонец, то, наверное, все 30 будет. Дровами топить сильно много не надо накладывать. Нужно тоже как бы присматривать. Вот дрова у меня лежат тоже. Вот такого вот размера нарубленные. Небольшого. Такого вот. Если будет береза, дуб, либо какие-то такие твердые сорта дерева, вот такие вот, то максимум 4 штучки вы положите.
И в комнате 40 квадратных метров можете раздеваться до трусов. Я по первости затопил таким образом. Жена меня чуть не выгнала из дома. Потому что пришлось окна открывать. И я, наверное, штук 6 так наложил, так добротно. Ну и пришлось чуть ли не из дома бежать. Вот такие вот у нас пироги. Вот такой камин. Мы довольны, в принципе, этим камином. Работает отлично, никаких проблем нет. Уже 5 лет им пользуемся. Все камни внутри, все целые. Так что работает очень хорошо. Мне нравится. Мы довольны. Вот такой вот мелкий обзор по камину. Всем спасибо, до свидания.